Ничем не отличается от той оккупации, которая была в, во времена Второй мировой войны. Вот. Такой точно оккупант, такой точно враг, враг, который хочет уничтожить все сущее, то, что существует на этой территории. Вот. Поэтому э, позволяя э, в, выезжать, въезжать, возить туда деньги повышать товарооборот гривневый. То есть мы таким образом будем подспудно э, помогать существовать этим республикам. И если Россия туда зашла, то пускай Россия дает деньги этим людям. Если нет и, и Россия не дает, то мы видели уже бунты Свердловские, мы видели бунты э, против Захарченко недавно, когда он там э, на костылях выплясывал, он не знал, куда от людей деться. Вот. Мы видели вопросы к казакам да, в антраците в, в Красном Луче. Вот. И тогда и так далее поэтому э, мы не можем к сожалению победить э, россию военным путем это все прекрасно понимают ну по крайней мере сейчас вот поэтому мы должны э, ну в принципе я давно сказал что Донбасс это тот якорь который утянет россию на дно поэтому пускай пожалуйста точно так же как и с крымом оккупировали содержите вот и все вот это моя позиция люди как не получали обратные связи э, с СБУ, так они и не будут получать сказали что будут созданы колл-центры. На самом деле колл-центр уже создан, он работает, единственное, туда невозможно дозвониться. Создадут еще один колл-центр, и туда можно будет реально дозвониться, но я думаю, нет. То есть сколько бы систем ни создавали, они никак не упрощают эту систему и никак не борются с коррупцией. По поводу того, что говорил Сергей, о том, что мы должны вот оккупированной территории заблокировать и все, ну честно, наверное, нам нужно начать с границ с Россией. Вот если мы начнем с границ с Россией, то уже можно будет говорить и о, о какой-то блокаде Донбасса. Потому что мы почему-то граждан Украины боимся больше, чем террористов, которые у нас пересекают границы с Россией и проходят там Харьковскую область, и в Одесскую область и так далее. Почему мы там не контролируем? И в результате, что бы мы ни делали... Мы говорим, что мы боремся с террористами, боремся с финансированием террориста. На самом деле мы его финансируем. Потому что как только у нас прекращаются рейсовые автобусы, да, прекращают курсировать между оккупированной территорией и свободной территорией, у нас создается новый бизнес. У нас начинают зарабатывать таксисты, начинают создаваться новые рейсы через Россию. Я не вижу, каким образом мы прекращаем финансировать терроризм. На территории Донбасса окупи... На нас живут граждане Украины. Никто их гражданство не лишал. То есть они имеют право на жизнь, как минимум. Они имеют право спасти свою жизнь и выехать, покинуть эту территорию. Мы столкнулись с тем, что когда у нас была бой, бой под Дебальцевом, люди не могли покинуть. Луганскую область все, потому что как минимум они не могли сдать документы на пропуск, потому что там не было света, чтобы сделать ксерокс не было там, у стариков 25 копеек на эту ксерокопию понимаете, то есть мы боремся с мирным населением и предлагаем мирному населению бороться с вооруженной армией, наверное нам надо как-то решать по-другому эти вопросы любые меры безопасности должны быть компенсированы то есть если служба безопасности решает ну, скажем так, свои проблемы в том числе, она создает условия для своей удобной работы, то она должна компенсировать вот те неудобства, которые создаются гражданам, чтобы ей было удобно работать. Соответственно, это должна быть комплексная политика. Если мы говорим о том, что люди оттуда не выезжают, пусть нам правительство скажет, сколько оно создало рабочих мест и построило домов для тех людей, которые могли бы выехать, но им некуда ехать. А если мы их не выпускаем таким образом, потому что у них здесь нет возможности жить и работать, то давайте не мешать им жить и работать там и не создавать условия, когда они нас ненавидят. То, о чем ты говоришь, Сергей, я полностью согласен. Ты тоже за прекращение всех, скажем так, экономических отношений, но экономически. Если мы говорим о том, что люди не могут выехать, то это уже не экономика, это действительно издевательство над своими гражданами. Мы воюем не с террористами в данном случае, а с собственными гражданами. Поэтому ну, все должно быть компенсировано. Если мы где-то закрываем, то где-то нужно открывать, чтобы те, кто хотели бы выехать, могли это сделать, чтобы, скажем так, люди от нас не отворачивались. Потому что если мы собираемся туда вернуться, а я надеюсь, мы собираемся, пока, честно говоря, вот здесь в государства, я не вижу того, что мы собираемся туда вернуться, пока что делается все для изоляции этого региона. Изоляция должна быть правильно. Она должна быть, но она должна быть правильной. Где-то закрываем, где Условия. На сегодняшний день огромное количество людей, которые не успевают проехать через блокпосты, они идут в поля, которые заминированы и там ночуют. Что касаемо пограничной службы, которая сейчас находится, мне бы хотелось вас попросить, чтобы вы увеличили число пограничников, которые выполняют контроль для увеличения. Пассажира по ну пассажира, а ну, пропускной способности. И также нам бы хотелось, чтобы каждый пограничник, который там присутствовал, имел на себе бейджик, согласно временному порядку. И последнее, это то, что есть у вас горячая линия, на которую можно посадить, пожалуйста, но она 044. Сделайте, пожалуйста, 0800, чтобы люди могли позвонить оттуда и бесплатно это, этот звонок бы им обходился. Прохание на РНБО доповести наступные три идеи. Перше, все-таки з автобусами треба негайно вирішувати проблему, тому що е, вона не є рішенням, вона є створенням нових проблем, ви самі це дуже добре розумієте. Е, тут ніякого відношення до безпеки немає, а сплеск ненависті, розчарування і мук людей величезний. Друге, е, з самого початку е, за допомогою. Чудової бази, яка є у прикордонної служби, найбільш адекватним варіантом є все таки перевірка паспортів. Ми розуміємо, всі проблеми, про які ви говорите, справді немає єдиного реєстру. Справді багато інформації не оцифровано. Але якраз війна і ті загрози безпеки, які будуть очевидно, на ще не один місяць а можливо рік, нас всіх. Оточувати вони вимагають, щоб проблема вирішувалася, а не відкладалася. Є дуже логічний варіант, який ми пропонували пану Олександру Турчинову, щоб служба безпеки, МВС, усі силові структури при потраплянні людини в інформаційний перелик людей, що становлять небезпеку, додавала цю людину за форматом червоної картки в електронну базу прикордонників. І тоді людину можна буде а одразу затримувати, б, контролювати не тільки переміщення е, окупованих е, територій, але й всього кордону, через який заїжджають всі ці прекрасні туристи. Тому величезне прохання розглянути цей варіант як базовим, до якого треба йти. Тоді система перепусток не буде потрібна. Український громадянин має показувати прикордоннику паспорт, і це є достатнім для того, щоб ідентифікувати людину, яка потрапила в небезпечні бази даних в бази даних людей, що становлять загрозу. Є пропозиція, щоб одразу після введення нового порядку разом з громадськими організаціями ми промоніторили включно. в СБУ, використовуючи можливості народних депутатів, як це працює, і тоді знову повернулося до цієї системи. Але наше переконання, поки ми не організуємо перевірку за паспортами по всьому кордону, фактичному і офіційному, нічого доброго не вийде. І третє, ми ваші партнери утворені нормальних реєстрів. Ми 1 липня збираємо комітет з протидії корупції разом з Мін'юстом, щоб заслухати їхню відповідь про відкриття нинішніх реєстрів. Ви знаєте, що при формуванні реєстрів роками зберігається величезна корупція. Час теж з цим покінчити. абсолютно с вами согласен. Я сподіваюсь, найближчим часом будут відповідні рішення якраз по реєстрам. И Що там треба щось робити, що там щось робиться, це правда, але треба робити більше. Дякую. І я щиро дякую за організацію цього круглого столу, бо він насправді дуже важливий. Я сподіваюся, що ну, служба безпеки, прикордонники зараз працюють над більш широким поширенням інформації про особливості нової системи. І людям треба про це розповідати. І я щиро дякую за вашу ініціативу проведення цього столу. Дякую.